Есть в мире удивительный вид спорта, в котором спортсмен до начала поединка благодарит своих родителей, зрителей и тренера. Вид спорта этот называется Муай Тай, больше понятный как тайский бокс. Сегодня у нас в гостях мастер спорта международного класса чемпион Европы, чемпион мира. Это Дмитрий Шелесько, наш гость из Покрова. Вот с ним и поговорим о его успехах, о его пути в этот вид спорта и больших его победах. Дим, я рад приветствовать тебя в Днепре. И, конечно же, очарован тем количеством медалей, Которые лежат передо мной на столе. Но давай пойдем к истокам с самого начала. Я знаю, что до э, того момента, как ты начал заниматься тайским боксом, в твоей биографии была акробатика. Да. Как ты туда попал? Да, ну с самого детства родители водили на разные кружки для развития ребенка. И вот первый спорт такой что я попал, это родители отвели меня на акробатику. У нас в моем городе Покров ну, хорошо тоже развит, развита акробатика. И отвели меня туда с детства, ну, 6 лет, ну, чтобы я как-то развивался, ну, и физически, и, ну, не так понятно, что помимо учебы, ну, чтобы я физически развивался. Ну, и до 11 лет прозанимался акробатикой. Я тоже ездил там по детству э, детьми там на чемпионаты Украины, э, ну такое чемпионаты в области, разные соревнования. А в 11 лет, ну что-то, ну так акробатика мне как и перенравилась, как не знаю, может мне не сильно показалось, что это мужской вид спорта, ну как будто в моменте. Ну и так с родителями пообщались, что не хочу заниматься там акробатикой. И они сказали, давай, вот у нас в городе тоже есть тайский бокс, есть хороший тренер, давай туда попробуешь. Ну, я сказал, давайте. И все так, и начал заниматься тайским боксом. И пошло-поехало, так сказать. Ну, я знаю, что... Ну, я почему-то уверен, что папа был за. Вот я сомневаюсь по поводу мамы. Потому что женщины, они не все любят если их ребенка э, бьют в голову. Ну да, возможно это так, но я не знаю, ну, конечно папа был за, но так как я был еще ребенок, мы же... Мама не сильно это переживала, но там дети, что-то может быть страшного. И что дорастет до такого уровня, я думаю, мама тоже не предполагала. И так вот оно случилось. А чем тебе больше всего нравится тайский бокс? Чем нравится? Да. Ну, я не знаю, такой мужественный вид спорта и, ну, в городе у нас он так был развит, что, ну, знаете, даже вот так по детству ходишь и там вот, так называемые старшаки, знаете, ходили да. и типа вот, он, он ходит там на тайский бокс, и это вот, же, знаете, какой-то там легкий авторитет среди пацанов <с>... там был, ну, знаете, <с>... это вот так вот было. Ну, и хотелось тоже заниматься, даже быть как вот, ну, взрослые пацаны там то они так выглядели серьезно. И вот это мне так смотрел на них тоже, нравилось. Ну и вот так вот продолжалось, не хотелось бросать, тоже нравилось. <связывая> <связывая> Я знаю, что после школы ты получил еще и высшее образование. Да. Mm. Вот, сейчас мы к этому вернемся, к твоему высшему образованию. Но сначала про школу. Как ты ее закончил, не мешала ли тебе вот эта спортивная деятельность учиться? Ну, школу я закончил, кстати, хорошо. Но ну, я и успел на репетиторство ходить, ходил там на репетиторство, там на математику, английский там, ну, успевал. Ну, школу я закончил, я ушел после школы с 9 -го класса, после 9. -го. И поступил в Кроворох военная. И вот там у меня был тоже такой период, что перерыв, первый, это после 9-10-11 класс я был на военном училище. Mm -hmm. И вот 10 класс я почти ну, вообще не занимался, но ну, такой был перерыв, что не занимался ну, тайским боксом. Mm -hmm. И начался, когда я был в 11 классе, начался вот, вот этот ковид, коронавирус, и нас отправили... Э, на дистанционное обучение, ну я вернулся в город, и ну, взялся за голову, что типа хорошо отдыхать, реально надо заниматься, типа такого, чего я вообще не занимаюсь. Ну и вот продолжил, и начал ездить, продолжать ездить по соревнованиям. Ну вот я знаю, что потом ты по окончании Своих занятий. Поехал в Харьков и поступил. Да, после окончания да, э, вот, военного училища э, поехал в Харьков. Поступил это в 21 году. Поступил, э, получается, на правознавство. Это юрокадемия Харьковская? Ну, это вот э, Харьковский университет внутренних дел. Ага. Туда поступил в 21 году. Ну, и первый курс учился, и вот... Там сколько там оставалось, может, там несколько месяцев, чтобы доучиться первый курс и началась война. И все. Нас отправили домой и потом передислоцировали, получается, наш университет в Винницу. И потом мы переехали в Винницу и там доучивались уже все года до окончания. То есть ты э, закончил, э, это, получил высшее образование. Да. И сегодня ты в звании лейтенанта? Лейтенант, да, лейтенанта. Да. Ну, ты как э, полицейский сегодня э, служишь? Ну, так скажем, да, служу. Ну, понятно, мне там э, помогают, если серьезная подготовка, то я больше провожу времени на тренировках. Там вот по две тренировки у меня в день начинается там, всякая вот весогонка, там особо сил нету, только оставляешь силы на тренировки, и понятно, что помогают, отпускают, чтобы э, я тренировался, и вот на соревнованиях. выиграл, достижения проносил. Хорошо, мы все вокруг да около, mm -hmm. давай конкретно придем к тайскому боксу. Mm -hmm. Кто был твоим первым тренером и с кем ты сегодня работаешь? Вот, моим первым тренером был Масабор Куэр Михайлович, и по сей день это мой тренер, которому я очень благодарен. К слову сказать, он заслуженный тренер Украины. Да, да. да. Вот и вот Мацеборко Ир Михайлович, я очень благодарен и хочу, чтобы он до конца даже моих тоже там карьеры оставался именно моим тренером, потому что в своих глазах я не вижу никакой замены этому человеку. В чем главный его плюс? Не знаю, для вот, так сказать в моих глазах, но ну, честно он, ну, очень много дал, не то что даже по спорту в моей жизни. Для моих глазах он такой ну, авторитетный человек, но ну, я всегда говорю, что он мой второй отец, вот реально по ощущениям, что второй папа, что всегда помогает, всегда могу обратиться вообще по любым вопросам, не только по спортивным, и всегда поможет, всегда подскажет, даст отдельный совет. И я этому человеку очень благодарен. А вот э, на универсиаде последний да, э, его не было. Да, не был. И, и президент федерации тебя выводил на бой? Да, Павел Сергеевич Евтушенко выводил. Ну, честно, не уточнял, по какой причине. Ну, не было моего тренера, но я так не узнавал. Но каждый день, вот я был в Таиланде месяц, до чемпионата Семерного и всегда был на звонке, всегда созванивался со своим тренером, он давал мне всякие настановы, что мне делать, как тренироваться, там, допустим, как проводить бой. Ну, каждый день, не было ни дня, чтобы я с ним не созванивался, всегда он помогал, и понятно, что была встреча, но тоже Евтушенко помогал мне в этом. Я вот посмотрел, твоя дорога до золотой медали на вот в Китае была довольно сложной у тебя было несколько боев где ты в общем-то очень тяжело шел к финалу ну да были такие моменты особенно полуфинал э, такой ответственный э, поединок был потому что если ну вот даже я себя проиграл бы полуфинал мне надо было боксировать за третье место а на самом деле на этом чемпионате ну, слабых нету. И, ну, знаете, так морально по-любому надо было выиграть полуфинал. Все равно дальше надо боксировать, знаете, и, и тем более в полуфинале я боксировал с чемпионом прошлых всемирных игр. И так, не знаю, ну настроился я вроде как по себе нормально. Ну, знаете, такие форс-мажоры бывают, что не идет сначала там первый раунд, а потом находишь свою дистанцию, там, чуечку. Но все равно и... я хочу сказать, что вот и э, четвертьфинал, и полуфинал ты выигрывал, причем минимальные были 10-9, 10-9, 10-9. А в финале э, у тебя как-то пошло и 10-8, 10-8, 10-8. Все три раунда судьи отдали предпочтение тебе. То есть там ты вообще как-то... На голову выше был, наверное, чем в этих двух играх, в двух этих боях, mm. или как? Или... Ну, не знаю, не, ну, там вроде не было 10-8, но было 10-9 вроде в финале. А, да, да, вру, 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 да, правильно, да, 10-9. 10 -9. может, с, с виду да. просто оно так оказалось, да, да. типа, да, да, да. что, ну, так, было мне как бы легче. Ну, не знаю, с этим... Соперником израильтян боксировал когда-то в 2024 году, но ну вот в прошлом. гордон Да, да. Это очень хороший боец. Э, э, очень хорошее достижение у него, особенно на профессиональном ринге. Но он очень такой мощный. Ну, знаете, может какой-то настрой был другой у меня на финал. И тем более, я уже с ним боксировал и его уже выигрывал. И как-то... Но так первый раунд прошел, я выиграл, и во втором раунде, как-то в начале, ну, как-то поймал какой-то кураж. Ну, знаете, пошло, что я вот, ну, чувствовал, типа, вот его дистанцию, как к нему подобраться. И ну вот так вот. Я бы не сказал бы, что он был бы, что он был слабей. Э, чем Нет, там, мои там предыдущие. классный был бой, очень такой. Ну да, это претендент 100% был на первое место. Ну, так получилось, что... Вот я его выиграл, конечно, с уважением, хороший человек, И мы так с ним общались, ну, вот так вот. На каком языке вы общались? Ну, так, на английском. Да? <laughs> да, на пол, ну, у меня полуанглийский был, у него английский. <laughs> Ты мне еще такую вещь скажи, вот как-то журналисты микрофон... Как получилось, поднесли близко к рингу, и э, прозвучала такая фраза от э, Евтушенко, когда он тебе, э, не знаю, кричит, говорит, ты самый лучший в мире человек. Ты лучший в мире человек, ты меня лучший в мире. Тренер каже нашему украинцу, что ты наикращий в свете человек, так и... Це налаштування зараз має підтверджуватися впевненістю і дуже успішним виконанням. 10-9-10-9, прекрасно, 20-18. Це як вдохновляє. Ну так, звісно, вдохновляє. В окачанні второго раунду, в перериві між другим і було. Ну, наверное, так просто служили. Я боксировал, получается, вот самый последний. Это был просто финальный поединок. Передо мной дрался мой друг Александр Ефименко. И вот что не повезло... Честно, я считаю, что не повезло. Вот он проиграл. И получается, вот мы поехали втроем, и вот двое уже без ну, медалей. Да, и я вот забираю два раунда не в мою пользу. идут. И остается только один раунд. И понятно, что у тренера переполняют эмоции. Он уже тоже хочет, чтобы, наверное, эти три минуты, как она секунда, пробежали уже быстрее, подняли руку и уехали не просто с медалью, а именно с победой, с первым местом. Потому что это вот, не только моя заслуга, а заслуга всех тренеров, которые ну, работали над нашей подготовкой, чтобы мы реально показали хороший результат. Я скажу, что всех вообще впечатлила вот эта сцена за рингом когда и ты, и Евтушенко стояли друг против друга на коленях. Да, это, да, я вот так вот, но ну, такие у меня были эмоции, я хотел поблагодарить вообще все, что существует на этой планете, это ну, самая ну, великая победа в любительском боксе, в тайском, ну, которую можно заслужить. И вот такие были переполнены эмоции, что я хотел как-то выразить благодарность. Вот тренера. Ну это тронуло сердца многих, да. многих, очень многих, кто наблюдал, наверное, и в зале, и по телевизору, там в Ютубе, Но... кто как это видел. Но это было, конечно, здорово. То есть вот это Вайкру, который танец, с которого, mm -hmm. в общем-то, начинается тайский бокс, когда спортсмен выходит и благодарит всех собственно о чем я сам в самом начале сказал и вдруг такой неожиданный финал вот этот вайкруп получился за Линьем да вот но хорошо здесь довольно много медалей какая из них была самой первой я знаю что два года назад в Анталии ты тоже завоевал медаль да да ну самая первая международная медаль это вот получается вот эта медаль Uh -huh. Я тогда боксировал даже это не по взрослым, это в Ю-23. Uh -huh. От 18 до 23 лет, Кубок мира. Uh -huh. И вот в 23 году да, в Анталии проводился чемпионат. И вот это вот мой это первый... Это чемпионат Европы? Не, это Кубок мира. Ю-23 Кубок мира. Uh -huh. Да, это вот первое мои международные соревнования. И я тоже там, ну, выиграл эти соревнования. Вторые, получается, это был чемпионат Европы уже по взрослым. Да, выиграл, тебе да. было 19 лет, и ты... Да-да, и поехал чемпионат, э, по, ну, чемпионат Европы по взрослым. И там тоже были очень сильные соперники, если честно. Особенно это первое международное соревнование. Эта медаль была первое международное э, вообще в общем соревновании. А это первое международное по взрослым. Именно. Ну и тоже, знаете, такие переживания, первые такие ответственные соревнования. Ну и тоже одержал победу на чемпионате Европы, на самой первой своей чемпионате Европы по взрослым. И тоже эмоции переполняли, даже не знал, что его сказать. Ну ты э, двукратный чемпион Европы? Да, да. А вторая какая медаль? И вторая это вот в прошлом году, в 2024 году, вот тоже завоевал победу на чемпионате а ну, Европы. Такая... Ну солидная медаль. Да, в Косово проводился чемпионат. Но самая большая среди всех и, по-моему, самая тяжелая среди ну, всех. Хорошая, Если да. вот это с пандочкой китайский вариант, как бы тоже большая, но значительно легче. Хотя по эмоциям, по труду, наверное, самая ну, тяжелая все-таки вот ну, это. Да, конечно. Да. Такой вопрос: когда ты возвращаешься домой с медалями? После соревнований, как дома тебя родители встречают. Да, как встречают. Ну, этот... ну, я имею в виду банкет, там. Не, ну конечно, там такое есть, типа там банкет, особенно когда вес гоняешь, там мечтаешь там покушать. И там уже накрывают стол, все есть, наверное, знаете. там По идее, и сладкое, и не сладкое, и такое, да. И вот особенно после вот этого чемпионата когда я приехал, после Китая после всемирных игр то э, родители конечно были очень счастливы аж ну, не могли держать в себе вот эти эмоции э, плакали и своими слезами тоже заставляли меня плакать <laughs> это, это было искренне радостно так ну, ну, очень переживали конечно нервничали за меня а вот. два слова можешь о своих родителях папа где работает мама? Папа и мама они работают вот в нашей городской больнице в Покрове. Мама работает в регистратуре больницы, а папа работает в разнорабочем больнице. И вот они вот вместе в одной больнице работают. Ты единственный ребенок в семье? Да, да. Ну, еще мы не сказали, что ты выступаешь в категории до 57 килограммов. Да и на сегодняшний день у тебя метр семьдесят... семьдесят четыре. Четыре. У нас здесь тебе понравилось, не понравилось? Не, ну вот мне, да, провели экскурсию по вот вашему залу, то зал очень крутой, если честно, тут много, э, что есть для развития. Э, но, знаете, я не знаю, наверное, у любого спортсмена спросите, то домашний зал, конечно, это комфортнее. Это всегда, знаете, там, э, ну, свои заложенный, ну свой заложен комфорт, эмоции, знаете, свои ребята, ну это с детства ходишь в этот зал, там другой воздух, да? Да, вообще совсем да как будто по-другому, ну родной зал есть родной зал. Ты наверняка уже объездил, наверное, пол Украины как минимум, да, выступая ну, может с акробатикой быть. и, ну, и да. этот. А по Свету ты в каких странах побывал? Э, ну это ну, Таиланд, там в основном сборы проводятся у нас. Э, был в Греции, в Турции, ну вот в Китае. Ну и, наверное, все. И где больше всего понравилось? Где больше всего понравилось? Ну, не знаю, в Таиланде тоже прикольно. Ну везде, знаете, по-своему прикольно. Хорошо. Я даже не могу так сказать. Хорошо. А вот э, восточные пищи, вот, скажем, китайская, тайская, э, как ты к ней? Ну, привыкать надо, так скажу, что да, привыкать к этой еде надо. Но там есть всякая альтернатива, знаете, к нашей еде. То не так уже тяжело там с этой едой. Любимое блюдо твое вообще по жизни? Любимое блюдо? Ну, я не знаю, я так ем все вообще, мне так... Ну, нету такого. Я на акцент на любимым людям никогда не делал. А, ну. а сам, как кулинарии, что-то можешь? Не, ну что-то помогу. Ну, не Например. Прямо. Например, ну я не знаю, но там и больше тоже смогу готовить. А можешь? Ну да, там особо такого ничего не надо. Я думал, сейчас я ищу, ограничимся и все дела. Сколько ребят у вас в зале тренируется? Ну, вот на данный момент вот таких. Старших ребят, ну, может, человек 6, именно старших. И много вот подрастающего поколения, там, но ну, я думаю, человек 15 будет еще. Ну, в общем, где-то 20-30 человек, я думаю, ходят. Это вот э, к Игорю Михайловичу Мацеборко. Много ребят. Какая главная мечта? Какая главная мечта? Ну, не знаю, знаете, мечта. Я так сильно и не задумывался, знаете, я так, так сказать, по жизни иду, как оно есть. Просто. То есть, всегда смотришь и, на шаг вперед? Ну да, вот так вот, вот не, так не вот. прям будущее, да, а вот как оно есть. Просто вот, допустим, предстоят э, соревнования, вот, и я думаю, что на данный момент мечта, допустим, выиграть эти соревнования. Там вот устраиваюсь, допустим, на работу, и там тоже, знаете, мечта устроиться или поступить, и прогрессировать вот в этом направлении куда я устраиваюсь или поступаю вот а так что ты любишь кроме спорта люблю кроме спорта ну конечно же там ну, отдыхать в свободное время там как ты отдыхаешь ну вот по-разному отдыхаю например но честно на самом деле то что жизнь моя стоит из спорта то Прям так, чтобы на кровати лежать целыми днями, ну, то понятно. ломает тело уже, знаете, все равно активный. Ну, там даже пойти э, на тот пляж, покупаться, покататься на вот этих надувных лодках, там, допустим, тоже футбол поиграть. Ну, даже вот такие, и это приносит такое тоже удовольствие. Э, ты что-нибудь коллекционируешь? Нет. Вообще. Ну вот медали, Алексей. <laughs> медали <laughs> – это классная Коллекция. Ты мне скажи родителям, что ты привозишь из тех стран, где ты бываешь? Ну всякие магнитики привожу. Там, если получается, знаете, привожу. Вот попробую, допустим, тайская еда какая-то привозил. Там, допустим, вот у них там распространенный там ям. Это в Таиланде, том ям, и там типа такой э, сухой набор йшов, ну, знаете, так попробую. Там всякие фрукты получалось тоже привозить именно тайские, там всякие манго, еще что-то. Такие нестандартные, что ну, не найти mm -hmm. так просто в Украине. А из э, Китая чего? Ну, из Китая, кстати, ничего не привезло. Не получилось, да. Даже чая китайского, зеленого. Ну да, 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 вообще ничего не привезло. Хорошо. Что ты скажешь тем мальчикам, которые. сегодня ходят в школу и не ходят, не занимаются никаким видом спорта. Вот куда бы ты им порекомендовал бы пойти и надо ли им пойти? Ну, конечно, надо. Развитие вот для человечества это очень главный такой ресурс, так скажем. И надо заниматься не только ну, вот в учебе головой, а физически это тоже подкрепление, так скажем. И вот даже, чтобы просто чувствовать себя, э, ну, чувствовать себя, знаете, как уверенно, допустим, или вот э, ходить, знаете, по улице, не задыхаться по ступенькам на пятый этаж подняться, Нет. а чтобы вот это было вообще никакой проблемой. Нет, проблемы. ну, задыхаться это уже в моем Нет, возрасте ну, можно. Ну, сейчас такая, наверное, молодежь, много есть такие, что... И в таком возрасте молодому уже задыхаются, но ну, ничем не занимаются, только гуляют. Особенно сейчас вот такая ситуация в стране, что был коронавирус, потом война, и вот это дистанционное обучение. И так, ну, негативно считаю, вот... На все это, влияет, это да. Хорошо, и спорт, что, что тебе дал, самое главное? Спорт. Спорт мне дал, если честно, вот встречу, на самом деле встречу с хорошими людьми. Вот я понял, когда я пришел в зал, что я встречу, встретил очень много хороших людей, познакомился вот познакомился с очень хорошими людьми, которые я надеюсь мы будем общаться и дружить до конца жизни и вот, друг другу помогать. Вот это. То есть спорт по большому счету это та самая книга, которую человек должен прочитать и Самые главные зерна ее, чтобы в нем были. То есть спорт дал тебе общение с новыми людьми, спорт mm -hmm. дал тебе путешествие по белу свету, спорт дал тебе э, огромное количество друзей, mm -hmm. и, э, кроме того, ты стал физически крепче, сильнее, лучше. Спорт открыл тебе глаза на мир, ты начал различать, где черное, где белое, более mm -hmm. четко mm -hmm. и отчетливо, и дал уверенность в своих силах, что ты можешь, как бы тебе тяжело не было, это э, исходя из твоих поединков, когда на ринге стоит такой же парень, как ты, который mm -hmm. тоже хочет победить, mm -hmm. Mm -hmm. и вот здесь каждый из вас проявляет силу своего характера таланта, мастерства, трудолюбия. И вот это все уходит в эти 9 минут, которые определяют, кто лучший на сегодняшний день. Да, правильно? Да, это абсолютно правильно. Дим, я хочу сказать тебе спасибо, что ты не поленился из города Покров, приехал в город Днепр, посетил наш зал, пообщался с нашими спортсменами из клуба «Вист». И очень надеюсь, что в следующий раз на нашем столе будет как можно больше медалей. И настроение у тебя будет праздничным, радостным. Угу. И хочу пожелать тебе новых больших успехов. Да, спасибо вам большое. И спасибо за ту поддержку, которая ну, происходила на всех моих чемпионатах. И эта поддержка мне, честно, морально очень помогала. Спасибо большое. Спасибо тебе. А нашим друзьям хочу сказать, подписывайтесь на наш канал. У нас будет еще много интересных собеседников.